Всем хайшки, народ, с вами Дэвидкрафт, и сегодня мы будем играть на нашем летсплее, ведь это уже 4-я часть нашего летсплея, и мы сейчас пойдем, как всегда, домой. Это нет маркера, 1, 2, 3, а мы теперь не видим. Да, серия была шахтерской, но меня там уже убили. Так, сейчас давайте сложим все в этот сундук. Так, телепортируйся на Left Dead или как West Dead. И будем, ну и там продолжим. Тут меня, как вы видите, взорвал крипер. Вот тут золотишко. Сейчас добудем вот тут еще. Ртути. Я, как обещал, я сделаю 2 серии шахтерских, потому что я, во-первых, снимаю через Bandicam, во-вторых, ну, не хватает ресурсов в одной этой серии. В одной этой серии должно хватать, не хватать ресурсов, а сейчас мы добудем побольше ресурсов. Возьмем не золото, так что первая лава, и кто-то звонит мне. Так, что не беспокоить. Слайд не беспокоить. Все. Так, и сейчас мы вот наш зомби ушел от нас, мы тоже зомби. Клешни какие-то. И если вы напишите в комментарии, что с этими клешнями делать, то не знаю, я вам буду благодарен. Так. О, золотишко. Вот. Что, золото? Опа. Бежим. Тут мы скопаем немного золотишко. Ну как немного? 12 золота. Надо найти шарты, потом будем изучать Towncraft 4. Towncraft 3, он как бы, ну я не придираюсь к разработчикам этого мода, но он как бы был скучный. Там не было этих, ну как бы не было развлечения там, а вот тут вот уже надо изучать все самому, там готовить термометр, эти эссенции не надо будет брать из всяких, ну то есть не надо будет тратить ресурс. Вот. И сейчас мы скопаем несколько рук там, не знаю, железка. Ну и потом, ты что, сам добьешь? Шо? Так, скопаем несколько ресурсов и пойдем точнее домой. Вот. Там я приплавлю железо, вот это вот все. И сделаю себе наконец новую железку. А то это ходить со старой, вот, которая уже давно потрепана, как бы нереально. Так, сколько у нас уже железка? Дома еще немного железки валяется. Так. У нас тут, видите, какие развития. Блин, если бы я не забыл тогда на запись поставить, ну, тогда бы вы видели, как я свой... Ай-яй-яй-яй-яй, ладно, так. Вот, о, земляные шары. Ушел от меня. Не стреляй в меня. Не стреляй, полсердечка. Смит зомби. Ушел от меня. Да. Маркеры. 1, 2, 3, телепортируем. Ой, какой нафиг 1, 2, 3, Left Dead, вот, ой, Left Dead. Так, извините, но с английским у меня плохо. Так, помечу. Так, все.
Так. Ну, потом, если кто-нибудь в описании хочет добавить меня в скайп, добавляйтесь, я буду рад новым друзьям. А потом, ну, может быть, повыборочно. Ну, так-то я могу всем добавить друзья, потому что, ну, как бы друзей у меня мало. Вот. И как бы охота дружить с подписчиком, например. Вот. Опа. Ура. Тут я оставлю какой-нибудь waypoint. Шахту, например. А потом, когда буду уже заканчивать этот летсплей, создадется новый, потом пойдет еще, потом пойдет сам. Ну, короче, все пойдет. Музыки у нас не будет, конечно же. Музыка. Ну, музыка это отставляется, потому что пошли авторские права на музыку. И сказали, все, без музыки будете. Все, YouTube запрещает. Авторские права, как бы. Блин. Но не хватает. Двух не хватает. Да. Поиграем. И упал. Пара-пара-па. Зомби горит. Форс геймы, собирай. Сейчас сдохнем. Так, и теперь телепортируемся на 1, 2, 3. Выкладываем там все наши ресурсы. Так. Как у нас уже 28 железа, офигеть. Ну, так-то нормально у нас ресурсов. С ресурсами все нормально. И, наверное, сейчас я положу в эту печку плавится наш уголь. Ой, плавится. А что из этих делается? Вау. Меч. Форстик. Где-то здесь достать. Вот, интересно. Дать крафтинг. Стойте, давайте. Force. White Force. Ага. А давайте, блин, ну как бы неохота брать из креатива. Ну давайте возьмем стак и, ну, не будем тратить. Это нам будет на память. А больше ничего не будем брать. Все. Так. Возьмем себе сейчас, сделаем меч из форс агнетов. Сейчас нужны обычные для подсветки. Так. Ждем, ну сделаем меч, кирку и все. Дальше она как железная. Так, давай, переплавляй, давай, переплавляй. Мне как раз 2 надо, 2 железа надо, ну, давай. Вот, все, давай. Все делать форс сворд. Да какие ножницы? Ну, еще 2 железа ждать. Да, блин, какие ножницы, ну. Я делаю ножницы. Форс. Зачем нам форс эти ножницы? Форс агнет. А из форс агнета делается форс меч. Урон 7, офигеть. А эта руда быстрее добывается, чем алмазная. Офигеть. Ну все, ну что ж. На этом я хочу закончить, ребята. И всем удачи. Всем пока.